ее-то при делах? Чтоб-нибудь с супругой верной выход подлое нашла. В лампе жил хазабыч древний, вот к нему-то и пришла. И просила, умоляла, чтобы младость не пропала, чтоб мужик ее издох, чтоб любовь была ответной, чтоб хазабыч непременно на полянке той заветной с Аладдином незаметно им устроил. Кибидо! Как из рощи соловьиной песнь под вечер полилась, когда флаг уже подняли, когда все уже приняли, сказка тут и началась. Черномор, я слыхал, мой милый теленчик, пробежать, мне ведь тоже он живой. Ни к чему козел такой, не потонет на матрасе, так и на велике помрет. Лампа наша и вперед. Сказку мы начнем по новой. Аладдину так хреново. Застилает под глаза, ну хоть с велика слезай. Но ведет вперед мечта. То-то будет красота, когда ждется ненаглядно у рябинового куста. И уже в глазах круги, так еще пешком беги. Вот уже ПИ со стройкой остались позади. Вот уже народ орет, вот он грудью ленту рвет. Черноморова супруга ему лампу подает. Буду. Миленькой ты мой, пойдем скорее со мной. Как тебя утешу, известно лишь мне одной. Аладдин. Милая моя, я отдохну потом. Ох, как я тебя желаю! Вон. Собственная от бабы, вот такой мерси Баку! Тут Хазабыч виноват, в душу так его и в мать! Без него бы Аладдину с трассой той не совладать! И пока герои наши под кустом заварят кашу, Черномор опять папаша. Черномор, ты же мне старый ишак обещал! Что помрет Аладдин из дистанции, той не вернется. Тут не иначе их джин защищал. Знал и чувствовал я, что вот так все оно обернется. Ух, не солгали предчувствия мне. Надо нам что-то придумать. Это папаша по вашей вине будет сейчас под кустом кибидо. Надо. Не кричи, не надо. Ты так волнуешь сердце бедного. Да сможет. Пьяный джин, пускай он им поможет. Вот опять вернулись мы, царство злобы лжи и тьмы. По оврагам мимо ели, выбиваясь из сил, наш герой доплелся еле до восхода, где и был. Он в милицию доставлен, там допрошен и оставлен в ожидании лучших дней на съедение власти. Вот уже пришел рассвет, тебе доха нет, как нет. Хазабыч родной, они как звери, нам мешают они. Ну и пусть, Хазабыч родной, я буду верить, что любимый вернется под куст. Хазабыч, ты царевна не блажил. А лучше вот что мне скажи. Твой по лесу бродит гость, может, я на что сгожу? А если не сгожу? А то, что у этой мухи было золотое брюхо, и деньги у той мухи валялись по полям, а тому цокотуге открыто всем гостям. Пошла муха на базар и купила самовар, ну совсем недорогой, принесла его домой. Приходите, тараканы, я вас чаем угощу. Тараканы к мухе, к мухе прибегали, все стаканы тут же выпивали. По-грузински что-то говорили, стаканички чахлые дарили. Гогия, гогия, не на свой год.